субботу в Самарской области малооблачно, плюс 18 днем, ночью 11 выше нуля. Ветер северо-западный 4,8 метров в секунду. В Сызрани переменная облачность. В дневное время плюс 22, ночью плюс 12. Ветер восточный 4,8 метров в секунду. В Тольятти ясная погода. Днем плюс 21, ночью плюс 12 градусов. Юго-восточный ветер 3,7 метров в секунду. В Самаре ясная погода. Днем плюс 20, ночью 11 с плюсом. Ветер северный 2,6 метров в секунду. Атмосферное давление 753 миллиметра ртутного столба. Влажность воздуха 67%. Температура воды в реке Волга плюс 19 градусов. Геомагнитная обстановка, небольшие возмущения.